Шалом Хаварим, мир вам, дорогие друзья, я рад приветствовать вас. И мы вспомним с Божьей помощью одну библейскую историю. Вы помните, как пророк Илия, его имя на иврите Элияху, Бог мой Господь, когда он убегает от Изавель, и он 40 дней и 40 ночей идет до горы Божьей Хорива, это Синай. И Всевышний благословен, он открывается ему. Он говорит о сильном ветре, но не в ветре Господь, о землетрясении, но не в землетрясении Господь, о огне, но не в огне Господь. А где же Господь? Веяние тихого ветра. На иврите коль дымама дака, голос тонкой тишины. То есть не во всякой тишине, говорит Господь, а именно в тонкой тишине. Как это понять? Нежный шепот Отца. Вот надо настроиться, друзья, на эту Божью волну, и Господь будет говорить, как Он говорил Илияху. И почему Он говорит здесь о ветре, о землетрясении, об огне? Потому что на Синае, вы же помните, были громы, молнии, и звук шафара, трубный звук все время увеличивался. Но это было богоявление всему народу, Божьему народу, народу Израиля. А на личном уровне Элияху или Господь открывается вот так вот в тишине. Надо просто настроиться. И Господь обязательно будет нам говорить. Нежный шепот Отца. Вот мне просто хотелось расшифровать вот это, что это, откуда это пошло, веяние тихого ветра. Божьих благословений, шалом и любви в Сыне Человеческом.